Добрый день, дорогие подписчики, меня зовут Федосова Елена Борисовна. Хотелось бы ответить на интересующий вас вопрос. Один из таких вопросов по поводу храпа. Возможно ли игнорировать храп и как вообще относиться к проблеме храпа? Храп – это не только звук, который мешает спать. Это заболевание, синдром обструктивного апноэ сна. Синдром обструктивного апноэ сна приводит к тому, что развивается артериальная гипертензия, нарушение ритма сердца. Это может приводить к таким грозным заболеваниям, как инсульт, инфаркт миокарда. Поэтому, соответственно, к храпу надо относиться очень серьезно. Предварительно вы должны посетить доктора-отоларинголога, который осмотрит ваши верхние дыхательные пути. В основном храп возникает из-за сужения проходящего воздуха через пространство носа, глотки, тем самым возникает вот этот неприятный звук. Поэтому, соответственно, надо посмотреть наличие проблем со стороны носа и, возможно, их соперировать, но основное внимание уделяется мягкому небу. У нас в отделении мы проводим предварительное исследование у сомнолога, доктор, который смотрит, насколько храп уже является серьезной проблемой для вас, то есть проводит исследование, выявляя синдром обструктивного апноэ сна, и если противопоказаний для оперативного вмешательства нет, то мы его проводим в амбулаторных условиях на СО2 лазере. После операционный период протекает довольно-таки гладко, и через 2 недели уже восстанавливается чаще всего нормальный сон. Спасибо большое за ваши вопросы. До новых встреч в ЛФЦ.